Ну, всем привет, друзья! У вас люфт трансмиссии, ну, на Ниве, допустим, на Классике, на какой-то, но особо Нива, Шевроле. Вы понимаете, что и такой люфт? Вам этот люфт раздражает, когда вы начинаете трогаться. Смотрите, где может люфтить, это же Нива. Здесь находятся гранаты, шруза на передних колесах, которые проблема возникает в части в них. Видите, люфт прям какой. И вы когда трогаетесь, это все напрягается и создается удар. Вы слышите звук такой. Когда трогаетесь, да, допустим, представьте на Ниве сколько этих коленвалов, да, везде люфты. Если взять какой-то другой автомобиль, это ладно, ну, и взять Ниву, где есть всякие вот там промежуточный вал, задний вал на задний мост, на передний мост, с переднего моста на левое, на правое колесо, и вы когда будете трогаться, вы будете слышать толчок. Я вам предлагаю жить с этой проблемой, потому что если взять Жигули, там просто коробка, и выходят эти гранаты налево, на правое колесо. И тут вроде и греметь-то нечего, и остальных автомобилей. То есть просто идут шруза на левое, правое колесо. На автомобилях там переднеприводный, на задний один коленвал, на задний мост, да, на Классике. И кто-то думает, что сейчас зальет какое-то масло, там, как я это слышал, куда-то в редуктор, все будет хорошо. Нет, на Нивах так не прокатывает. На Нивах это не прокатит, потому что здесь много люфтов. Я не говорю про эти люфты, которые трясутся флянцев вверх-вниз. Это можно ремонтировать, делать. Вообще ремонтировать можно все. А вот это если у вас флянец трясется, это другое заключается в ремонте. А я вам говорю про этот люфт, вот про этот, который вы трогаетесь и слышите. Его надо искать в большей части, если на Нивах, это в передних шрузах. Да и вообще смотреть везде полуоси и так далее. Этот и есть люфт. Этот люфт мы и слышим, когда мы трогаемся. Представьте, сколько тут деталей, где могут люфтить. Копите деньги. На этом пока.